Здравствуйте, мои дорогие друзья! И сегодня я хочу вам сделать подробный обзор о новом кошельке. Я проснулась утром. Она подняла всю кучу всего. Даже вон какой-то пакет. Правда, что это за пакет? Любимый Соня от мамы и папы. Странно. Открываем. И что же там? Кошелечек. Даже очень милый. Кошелек! Он такой сам фиолетовый. На нем изображена сова, белый, синий. И если мы посмотрим, оранжевый круг. Здесь еще есть листики, сова в шарфике. У нее какие шарфики? У нее такого же цвета, как шарф, ее носки. С другой стороны, он тоже фиолетовый. Открываем. Кстати, застежка фиолетовая, и здесь красно-зеленая. Первое, что мы обращаем внимание, это вот на этот кармашек. Вот здесь есть еще дырка. Ой. Не дырка, а карман для мелких денег. Здесь написано 10 евро или 500 рублей. Это столько. Отсвечивает, наверное. Это столько стоил мой, вот так видно, мой кошелек. Первый карман, второй, точнее, карман, он для таких крупных больше денег, там 1000, 100, 500. И здесь еще у нас есть карманы для карточек, очень их много. И здесь как бы два отсека кошелька. Вот эта линия, где написано 10, их разъединяет. Ну, это было все. Всем пока. Надеюсь, это было смешное видео. Так что всем пока. И напоминаю, у меня есть два канала на YouTube. Кудряшова Вера и Кудряшова